Опять я так спать хочу. Ты вроде вчера рано ложилась. Легла-то я рано, но Владик так храпел, что я уснуть не могла. Вик, с храпом нужно быстрее разбираться, иначе он приведет к серьезным проблемам со здоровьем. Как? Носок в рот засунуть? Нет, для этого есть два эффективных упражнения. Сохраняй. Первое. Выдвини язык максимально вниз. И удерживай в таком положении 5 секунд. Повтори 15 раз. Второе. Возьми воздушный шарик. Начни надувать шар, не напрягая щеки и шею. Вдох делай через нос, и в этот момент языком сильно дави в небо, чтобы шарик не сдувался. При этом шарик держи губами, но полностью его не пережимай. И все? Ну, еще нужно научиться всегда язык держать в правильном положении. Подписывайся, узнаешь об этом на моем канале.